Пане Романе, власне зараз ще про Сирського згадаємо і про фронт по вчорашніх прильотах. аналітики інституту вивчення війни. Ми з вами вчора згадували. Вони проаналізували, що і підтвердження від нашого генштабу що від 31 травня, тобто 31 травня і 18 червня, двічі наші сили оборони застосували ракету Нептун. Нашу удар по Чушка вчора селище, і вище трішки 31 травня був удар власне по порту парому. Порту Кавказ, і от власне аналітики кажуть, що це може бути заміна АТКМС на 300 кілометрів, тому що ці от нептони дістають ці от позиції ворога на відстані 250 кілометрів. Це ось якраз я за не просто так спомнів. Якраз приймають рішення на роботу ракетчиків. Тобто, це ракета, якраз Сырский, то тобто, є генштаб. в этом смысле. Потому уже и Сырский включился в эти санкции. Удары были нанесены по порту и по нефтетерминалу. И удачные довольно-таки удары ракетами. Вопрос в количестве, конечно. Надо производить. У нас есть хорошая своя ракета «Нептун». Дальность 300 километров. Ее можно увеличить, если... Если, опять же, подшибать те ручонки, которые загребущие, которые сейчас пытаются пригрести КБ «Луч». Так вот, если их подшибать, то КБ «Луч» может еще и увеличить дальность полета этой ракеты до 500 километров. Там есть технические возможности. Ракета очень хорошая, это базовая это ракета Х-35, Х-35У, старая советская ракета, на этой базе, по большому счету, ее можно дотянуть до дальности до 500 километров. То есть, опять же, КБ «Луч». И вот принятие решения с Ирским по ударам этой ракеты по российской территории. Это второй удар по российской территории нашими ракетами. Это такой большой привет Белому дому, который не дает нам возможности работать 300-километровыми атакамцами по российской территории. То есть надо увеличивать количество производство этих ракет. Но опять же, опять возвращаемся к тому, с чего начали, к Умерову. То есть к министру обороны, который ну, этим вопросом абсолютно не занимается, по крайней мере, в промышленных масштабах. Что эти ракеты должны быть в промышленных масштабах поставлены на поток и выполнять боевую задачу. Пусть 300 километров, пусть 500 километров. Но э, это как раз тот радиус, который для нас очень важен. А у россиян в этом, на этих дальностях расположены большинство тех аэродромов, с которых взлетают те же Су-4. Это основные сейчас самолеты, которые участвуют в бомбардировках теми же КАБами. То есть это одно, одно, за другим тянет такая цепочка этих случайностей, с одной стороны, а реально выстраивается в общую цепочку причинно-следственных связей. Причина у нас большая, проблемная политики, которые лезут к военным. Вот как только по политикам руки подшивать, чтобы занимались своими политическим навозом и не лезли к военным, вот тогда у военных получается выполнять боевые действия. А как только военные начинают выполнять боевые действия, посылая политиков по курсу русского корабля, политики пытаются выдавить военных из руководящих должностей. Мы это уже прекрасно видим. Неоднократно, неоднократно у политиков это получалось. С ухудшением ситуации на линии фронта. Почему? Потому что любая команда, какая бы она хорошая не была, когда заходит на управление войсками, это несколько месяцев, по крайней мере, пока в это управление уже войдет и начнет эффективно работать. И вот эти передвижения, попытки заместить или сдвинуть наших руководителей, которые очень хорошо себя показывают, мы же это прекрасно видим, мы понимаем их позиции по ведению боевых действий по окончанию по окончанию войны по развалу российской федерации и так далее и тому подобное неоднократно об этом говорили потому по политикам надо политикам надо поставить строй лучше как раз подставить строй повесить амбарный замок на верховную раду на канцелярию и все ушли на фронт и вот самый оптимальный вариант как вылечить политикум украины от ненужных действий Ми ще згадаємо, пана Романе, і про політиків, і про а, м, поліціянтів, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, але по оперативці цієї ночі летіло 21 безпілотний літальний апарат в напрямку України. 19 збито. Ну і нетрадиційно так долетіли вони до Львівщини. І повідомляє тамтешня влада, що є, а, начебто, ушкодження і травмовані українці. Ну даже два беспилотника, которые прошли, выполнили боевую задачу, это 50, километр, 50 килограмм боевая часть однозначно будет нанесено поражение, хотя результат ну довольно-таки неплохой. Все-таки с 21 19 было уничтожено. И бывает, что иногда при уничтожении тоже падают и наносят поражение на земле. Пусть не цели, но, по крайней мере, э, жило, жилого фонда нашего и, и гибнут или э, ранятся наши люди. Но сам по себе, сама по себе, статистика в принципе неплохая. То есть в этот раз э, Алищука можно по похвалить как э, руководителя системы противовоздушной обороны. Мы несколько раз говорили про него как э, не, не готов выполнять по профессиональным обязанностям своим э, базовым. вопросы решать льотної підготовки. Ну от якраз то, що касается ПВО, Олічука, це неплохо виходить. Пане Романе власне тимчасово окуповані території Олександр Панченко, це ветеран АТО і пенсіонер Міністерства внутрішніх справ, каже, що насправді величезна кількість колаборантів серед силових структур на тимчасово окупованих територіях. В 2014 році десятки тисяч правоохранітелів. перешли на российскую сторону. То есть прыжки прыжке э, переобулись в российскую фуражку. Э, меня в Донецке сдавали менты донецкие, грушникам э, Бородая, которые заходили тогда в Донецк. Это э, привет большой тем, кто там рассказывает э, сказки о том, что не неру, русские начали войну на Донбассе. Россияне зашли, Бородай, Гру, Гру 58 й 58 армии, а менты сдавали всех э, всех настроенных проукраинских граждан, ну, естественно, тех, которые были вовлечены в некоторые силовые действия, в том числе, конкретно Менты. Но у, мента, у Ментов были на руках личные дела, у Ментов были определенные механизмы контроля жизнедеятельности, естественно, проживания, контроля. Эм, переговоров, движения, контактов и так далее и тому подобное. Так вот, менты со всей этой э, базой данных переходили к россиянам. Естественно, после этого начинались репрессии, э, после этого э, запустилась изоляция в том же Донецке. Ничего не поменялось в 2022 году. Один в один то же самое. Опять же, куча ментов, э, тысячи ментов перешли на, э, на сторону врага. Опять же, с чем? С теми же списками, проукраински настроенных граждан. Естественно, они были сданы российскому ФСБ, и после этого некоторые погибли в застенках российских спецслужб. Кстати, включая, опять же, этих же самых ментов. То есть, почему и большой вопрос, дело не в ментах как таковых, дело, дело вообще в правоохранительной системе украинской. Она вдоль, в доле, в попере, прогнила полностью, причем такой, этой российской гнилью. И ее зачистить можно, либо изнутри, если это какая-то маленькая структура, вот, допустим, у службы безопасности, у контрика, у, контр у, контр у малюка это получилось. Опять же, сколько они этого навоза изнутри повычищали, до сих пор, кстати, чистят. Но они, по крайней мере, изнутри, но там маленькая все-таки система. Там несколько десятков тысяч человек, офицеров, которые, в принципе, их можно по, практически всех прогнать через те же полиграфы и как-то зачистить. А как вы зачистите, допустим, 300 тысячную э, армию МВД? Вот как? И вот, э, не, не хватит графологов, не, не хватит этих всех механизмов. Потому надо однозначно ре, э, МВД как таковое распускать, там, они же собрали в себя кучу несвойственных себе функций. Забрали себе пограничников, МЧС, э, Нацгвардию. То есть это все надо разворачивать и ставить в строй в вооруженные силы Украины. Там быстро все зачистится, особенно проходя через линию боевого соприкосновения. Там тот же, то, тот же будет понятно хуиску. Ху, -ху.